Что, господа, доброе утро, 5 утра, настроение, как обычно, боевое, едем на рыбалочку. Погода просто изумительная, ребят. В республике Коми у нас наступила весна, минус 2 градуса, сегодня аж до нуля. Стою на подъезде, жду машину, выдвигаюсь в поселок, Женя уже на сборах, и будем добираться, пробовать до Лесного озера. Не знаю, правда, как получится, столько снега выпало, что все бураницы, которые были набиты до этого, все замело. Будем пробиваться, пробовать. Ну, постараемся доехать до него. И сегодня у нас щучья рыбалка, жерлицы, балансиры, ратлины. Но если не получится, то будем решать уже по месту. Так что, ребят, смотрим. Жду машину, еду в поселок. И все потихоньку, помаленьку. Ну, как обычно, ребят. Так что смотрим, погнали. Ну вот и транспорт. Все, грузимся, выезжаем. Родные, мы трогаемся, поехали потихонечку. Время не теряем, добираться очень сложно будет, так что погнали. Ребят, обронили ведро живцом, вода вытекла, добрались быстро до реки. Сейчас спускаюсь на лед, надо наполнить водички, потому что без живцов, ребят, это будет беда. Сейчас Женька пробурит, наберем воды. Восполнили баланс воды, оставляем поселочек позади. Ну и идем дальше. Дорога еще очень длинная. Нормально, вывезли. Нормально, ребят, идем. Снега вообще нету, снег сырой даже получился и сильно не заметает. Сейчас в тайгу будем заходить. Короче, нормально. Вот так сегодня будет. Подъем, ребят. Пришлось слезть, кое-как поднялись. Ну, вроде нормально. Вывезли колясочку. Свежих лисьих следов. Буквально вот сейчас. Скоро у них будут брачные игры. Вон бегают, везде они. Ребят, обидно, но это факт. Нету дороги. Это не снегоход, мы не пройдем по целине. Тем более снегом под крышей. Сейчас будем решать, куда поедем. Время еще есть. Очень обидно, конечно. Ну а что сделаешь? Проход снизу, пробуем его пробить, сейчас Женя топчет его, ну не знаю, блин, если засядем, то хана будет.
добрались до озера, до своего заветного. Но озеро нас встретило такой неприятностью. Куча воды. Собака вдвоем вообще не идет. Женька вот пробует биться. Нам до конца озера. Озеро не маленькое. Решено, я вылез, а Женька будет пробовать бить. Вот. Местами там зарылись 2 раза. Я говорю, Женька, давай топчи. Я парень молодой, пройдусь пешочком, если что. Ну то, что мы нашли дорогу, ребят, это просто красота. Мы уже хотели возвращаться, ехать на другую речку. В итоге нашли фонариками. Хорошо, фонарики хорошие. Увидели кое-как. Ну что, ребят, совершилось. Добрались все-таки до места. До самого конца. Женька сейчас будет раскатывать круги, где будем ставить жерлицы. Потому что снега очень много. Вода. Ходить будет неприятно. А вот по накатке будет нормально. Здесь, ребят, край озера. Вот бобровые хаты. Здесь много охотился по поводу бобра. Здесь вот такие поймы, ручьи. Всегда с Лехой здесь, царство небесное, парняшки. Сидели здесь, отдыхали, по утке охотились. Шалаши у нас здесь были. Ну вот бобровые хаты, они даже зимой парят. Вот. Щука здесь трофейная. Вон там еще бобровая хата. Вот Женька катает, раскатывает, плес. Здесь, в этом месте, слава богу, клюет мелочь. Хотя на этом озере очень сложно поймать ее. Ну вот, ребята, здесь будем сидеть на удочке, пробовать ловить живца. Ну и будем здесь ставить жерлицы. Женька вчера выходной был, ездил недалеко от дома. Поймал там около 26 ельчика, плотвички. Ну, на закидку уже есть. Как правильно, сработки идут в 9-10, так что мы успеем к этому времени. И будет все шикарно у нас, ребят. Погода изумительная, отдыхаем, куражим, ребят, по-рыбацки. Не теряем времени, раздеваемся, погода позволяет. И начинаем разбуриваться, что. Уже рассветает. Женька берет ту сторону, я буду брать эту сторону. Что, у нас живец есть. Женька вчера постарался, молодец. Сейчас себе возьму. Ну что, ребятушки, ребятушечки, наступает время жерлиц. Февраль месяц. Озеро интересное, таежное, желтая вода, черные окуни, черные щуки. Сейчас будем пробовать, будем смотреть. Озеро большое, рыбу найти очень сложно. Бывает, что она там берет, бывает, что она здесь берет. Как повезет, короче, ребят. Ну, будем пробовать, будем смотреть. Жерлицы, ребят, разные. Вот это более бюджетная жерлица. Стоит копейки, немного переделана.
Добавлен бубенец. А так ничего интересного. Поводок дешевый. Грузило грамм 8, наверное. Тройничок. Все. Первую жерлицу отправляем. Нашли глубину. Раз, два, три. Да, Жень? А? Да. Ну такой слабенько живой. Так, я думаю, снегом немного припорошить. Вот так, чтобы стояло. Все. Отлично. Так, что у нас там с лицом-то? Плотвичечка. Опа. Давай, девочка, иди. Щуку нам добудь на жарежку. И будет красота. Давай, родная, иди, работай. Ну все. Бубенцы будут работать, будет слышно в любом случае. Кстати, очень прикольно, когда сидишь в палатке или где-то там буришься. Слышно, что бубенец сработал, и уже смотришь, рассматриваешь, где уже стоят жерлицы, и уже понятно видно. Кстати, тема классная. А Женя просто, на крокодильчик цепляет. И у меня замотана уже, стоит наглухо, а у Женя просто цепляет и потом снимает. Кстати, так тоже можно. Все, идем дальше. Так. Сюда поставим. Вот эти жерлицы мне больше нравятся почему-то. Более такие они какие-то. Рабочие, так знаете. И монтаж вроде тоже такой слабенький, но они качественнее намного, чем вот та. Там какие-то болты, плюс железные. Все железное на морозе прилипает, а это пластмассовое и вроде как нормально. Здесь также жерлица переделана, сделана черная изолента, чтобы при смотке видно было, что щука мотает. Вот так она цепляется. Также сделан бубенец. Все, ищем глубину. Нашли глубину. Раз, два, три. Здесь катушка побольше и делаю 3 мотка, на той катушка поменьше и делаю 4 мотка. Ну и соответственно какой поводок. Глубина такая рабочая, самая нормальная глубина. Ямы нам не нужны, на ямах почему-то щука не держится. Так, что сюда поставим? Ставим плотвичку также, наверное. Все. Все, вторая жерлица стоит, ребят. Идем дальше. Ну, я думаю, процесс понятен. Все показывать смысла нету. Живчик вот у меня. Кан, кстати, новый, который приобрел. Вот его все пытаюсь в рабочее дело. 7 литров, естественно, там, когда можно заниматься 20-30 жерлиц, тогда он будет, естественно, отлично. Кстати, можно на избу воду принести. 7 литров вполне для одного человека на всю ночь хватит. Женя ставит, разбуривается. Ионная полоса. Будем смотреть. У меня 10 жерлиц. Все, ребят, начинается рыбалка. Ё-моё, в тайге, в таком интересном озере, пойма, дико, глухо, красота вообще. В общем, красиво.
растаялся. Немного замерз, конечно. Сейчас подхожу к мотособаке и слышу Женьки с работкой. Щелк. Слышно было хорошо. А сейчас идем смотреть. Женька еще даже не дорастаялся, а уже щелкнуло. Это хорошо, ребят. Сейчас буду смотреть. Ух ты. Крупно, говорит, живет, Женя. Да. Ну вот смотри, нормально, съедобная. Съедобная, да, можно жевать. Красавица. Камеру не успел включить, короче. Крупный живец, говорит. Возьмем. Возьмем, да, ништяк. Ну что там-то нормально. Вот, первая. И взяла и не мотала. Да, и не мотала, стояла. Ну, Женька, с почином ты еще не расстался, короче. Еще нет, да? Уже есть щука. Еще Классно, здорово. последняя оставалась. Да, ребятушки, снега по колено, блин, ходить тяжело. Еще удалился так сильно. Но Женя, в принципе, тоже нормально. Но, говорит, в конце уже стал разбрасывать, потому что по прямой не стал делать. Во-первых, не увидишь, во-вторых, бегать сложно. Но не успел расставиться, уже грамм 600 щучка есть. Съедобная, можно такую взять. Нормально. Рыбу мы кушаем, потребляем. Семьи у нас едят рыбу, так что все нормально, как в магазин приехали. Так и все в норме. Чай пьем, отдыхаем. Попробуем живца еще доловить. Осталось 6 живцов у нас. Минус 1 Женя съел. Щучка. Так что долавливать надо. Хрен знает, как клев пойдет. Все, одеваюсь, замерз, блин, пока лазили. Пьем чай, курим, отдыхаем. После рыбалочки осталось у нас с Женькой. Много вопросов начали задавать. Почему не увлажняешь? Да проще так, наверное, будет. Тут на озере-то тем более. Попробуем живца половить. Все, сейчас начнется. Сели с Женькой попробовать живца половить. Кстати, Женя поклевочка была. Но здесь с живцом очень проблемно, потому что февраль, глухозимье, кислорода мало. Ну, у нас загар. Идем смотреть. Снега по колено. Бегать тяжело, конечно. Еще раз расставились так далековато. Ну ладно, будем смотреть. Та же жерлица вроде, которая на первой Женька сработка была. Сейчас будем глядеть. Походу пусто. Нет. Размотала, смотри-ка. Да. Ох, нормально потрепала, блин. И бросила, блин. За голову цапнула, смотри. За голову, да. Ладно, я его поменяю. Ну, такой еще вроде живой. Ну вот, это так. Пока, ребят, левая сторона работает с нашей стороны. Правда, февраль и ближе к середине жерлицы смысла нету ставить, живец сразу гибнет, кислорода не хватает. Ставить надо ближе к берегу. Вот у Женькины 2 жерлицы, и он сейчас делает перестановочку. Ну, я сейчас тоже пройду, посмотрю. Может, где-то в траву уперся, может, что-то еще. Так что надо посмотреть, перекинуть. Ну, одна щучка есть, съедобница. Вот такая красавица, ребят, темненькая. Озерная щука. Грамм 600. Вон еще живая. Кстати, кто-то ее трепал. Кто-то ее хватал. Тихо, подруга, ты че? Тепло. Вторая сработка уже не. Выпьем чай и тоже перезакинем, посмотрим. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Ах, тишина, красиво. Ах, благодать вообще. Озеро большое, никого нету. Кое-как пробились, нашли одну дорожку такую заметенную. Если бы ее не заметили, бы уехали сегодня бы на другую речку. Ну, вообще, не знаю. Ладно, ребят, чаечек, ваше здоровье. Будьте счастливы.
Кое-как живые. Да, надо правильно, Женя говорит, ближе к берегу ставить. Надо перебуриваться. Перебуриваться ближе к берегу. Кое-как такие. Конечно, ребят, печально, но это факт. Больше половины живцы уснули. Охренеть. 2 метра глубина здесь. И чё? Как потом быть? Ну, тут еще более-менее двигается. Да. Женьки опять сработка. На ту же опять же жерлицу. А у меня, ребят, сколько? 7 живцов уснуло. Кое-как шевелятся. Ну все, сейчас немного постоят и устанут. А живцов нету у нас. Хрен знает. А на мертвую рыбку здесь почему-то не берет. Женька сколько раз пробовал. Нифига. Сейчас посмотрим, что у Жени будет. Может, возьмет. Ребят, переставляя жерлицы, Женька сказал: Андрюх, куда ты, говорит, поставил? Надо вот кромку держаться. Там же вес мертвеет, кислорода мало. Ну ладно, что. Женька-то хозяин этих мест, в курсе. Так сейчас и сделаем. Что, поклевочка у Женьки. Будем смотреть. Ух, ребят, по снегу-то не побегаешь. Физкультура нехило. Ну, нормально. У меня уже 5-й флаг. 5-й флаг, да. Ну, блин, физра такая нормальная, да? Ага. Трешечку сразу за рыбалку. Как не бывало. Замотала, смотри как. В траву, короче, все. Траву и сбила. Угу. Вот так вот. Только эту еще не переставил, ребят. Это сработало. Офигеть. Вот что значит, ребят, надо гулять, смотреть, ходить. Жерлицы на одном месте тоже не надо ставить. Только буквально минуты 2, ребят. Есть. Ушло, что ли? Да. Вырвал с рта. Охренеть. Ё-моё. Вот так, ребят, бывает. Надо было подождать немного. Вырвал с рта. Ё-моё. Ну что сделаешь? Размотала и неплохо. Не засеклась почему-то. Косячок мой. Надо подождать. Прям на глазах, ребят. А буквально надо было сделать вот 7 метров ближе к берегу. Сработка сразу же. Блин, дерзкая поклевка была. Размотала неплохо. А почему так? Обидно. Ну, хрен знает. Блин. Местный окунек. Женька разловил. Все.
Сейчас будем пробовать. Смотрите на прикормку. А хрен знает, прикормка работает, слышишь, в натуре или наоборот шугает, блин. Так, испить Чайковского. Женьки опять флаг и самая дальняя. Ну, Женька схуданет хоть мальца. Да. Ну, я, ребят, расставился тоже по краешке. И сразу на глазах поклевочка. Ну, не вытянул почему-то. Притащил ее буквально метр, может, и отпустила. Ну, видели сами, в принципе. Сейчас посмотрим, что у Жени. Но я пока остался живца ловить. Надо жестко ловить живца. Что-то ушел, что ли? Нет. Матросик. Вот такие матросики, ребят, тут берут. Опа. Так. Как раз живцовый вариант. Раньше на этом озере ловили хорошо и белую рыбу. Озеро большое, глубокое. Сейчас почему-то что-то перестало все это дело. Ну, зато щука есть, щуки много. Женька, кстати, здесь зимовал Новый год, получается. Ну, как зимовал? 31 или 30 он здесь был. И отловился, 6 штучек поймал. Хороших щук, нормально, достойных. Так, один есть кушочек. Надо будет ту жерлицу поменять срочно. Плотвичка попалась, ребят, смотрите. Плотвичка — это хорошо. Плотвичка — это хорошо. Осень — это небо. Опять отработочка у Евгения. Поймал 2 живцов своих покоребанных. Тоже надо поменять сейчас будет. Очень хорошо слышно было с бубенчика. Отлично. Покусал. Бьет, да. Неплохо, блин. Живой вроде, да? Живая, а меня-то нет. Сейчас, ребят, попробуем. Заказал себе удильник жесткий. Специально щучий. Судака у нас нету. Но здесь, правда, можно одевать кивочек жесткий. Также от Хидаши, от чего вот у меня кан. Плетеночку. Ну, это старая свою катушечку поставил. Поводочек титановый. Когда-то покупал себе такую роскошь. Дорогие поводочки. Ну, мягенькие, нежные. Сильно рыбе не мешает. И заказал, ебать, ратлины. Вот таких расцветок всяких разных. Для меня это дико, конечно. Но будем пробовать. Будем изучать. 9 грамм. 16 грамм. 9 грамм. И 16. Так, начнем, наверное, с этого. Вот такой расцветочки. Опа. Не знаю, у Женьки здесь 8 сработок в этом месте. Щука здесь крутится. Ну, походу, она не крупная. Потому что не секется. Ну, были размотки у Жени. И так что я не знаю. Крючки достойные. Сечь будет на раз-два. Так. Ну давай пробуем.
Так. Ну, погнали. Ребятки, удивительно, но был сразу же удар. Я прям в шоке. Так, рядом балансирил. Женьки сработка. Прям на глазах. Подождем, посмотрим. Удивительно, ребят, но факт. Там была такая слабенькая поклевка, но здесь вообще дерзкая. Я вот только когда закинул, даже не ожидал, блин. Но это походу. О, и у Женьки, смотрите, прямо на глазах. Только он убрал, сразу поклевочка. Ходит тут щука, ходит мелкая или что, хрен поймешь, блин. То ли окунь бодает крупный, то ли что. Сейчас попробую другой поставить, более естественного. Посмотрим. Поставить вот такого красавца. Более естественный окрас. Ну, два тычка, ребят, это для меня уже песня. Это 16 грамм. Тяжелее. Покачаем. Ладно, ребят. Можно рыбачить. Сейчас я это дело пробью. Поднялся ветер. Надо обедать. Женька проголодали что-то. Сейчас согреем покушать. Покушаем, попьем чая. И продолжим нашу рыбалочку. Посмотрим, как сегодня баллон поведет. В мороз-то он точно не вывозил. Нет. Сегодня тепло и более-менее работает. О. Так, ну чё, ребятушки, сегодня заморачиваться не будем, хотя погода такая, можно готовить. Где наша сковородочка походная? Опа. Пока сюда. Сегодня, ребят, хочу посмотреть опять же тот же плов, но только большую банку. Ташкентский плов с мясом. Здесь уже у нас 670 грамм по 335 граммов на брата. Отличный обед. Опа. О. Не выбрасываем. Все домой. Ну, в такую температуру газовый баллон он нормально себя вывозит. Сейчас просто разогреем и покушаем. А что, ребят, нормальная тема для похода. Особенно, когда вот такая пойма. Дров, не дров. Тут так сел.
горелочку разогрел. Ну, желательно рекомендуют его в воде согревать. На сковородочке тоже неплохо. Я масло не добавлял. 5 минут. Все, мяско. Отлично. Нормальная тема. Мне нравится. Песня. Ну что, ребят, поклевочка очередная. Уже сбили со счету какая. Опять вроде не мотает нифига. Что с ней делать, блин, с этой щукой? Непонятно. Вот какая, блин. Бодрая. Ожила, блин. Что такое, блин? Смотрите, ребят. Вот он кто. Проказник. Я говорю, кто-то поклевки были, блин. Ну, правда, посерьезнее поклевочки были. Так, пойдет на живца. Кстати, пробовал всех расцветок. Вот таких более, как форелевых. Нифига на него. А вот на этот кислотный сразу отозвался. Ну, будем разбуривать. Я знаю, что тут есть окунь покрупнее. Женька знает тоже, что тут хорошие есть экземплярчики. Надо просто ловить. Ну вот, разловил, ребят, все-таки ратлин. Разловил новую удочку. Женька погнал сделать круг на мотособаке. На этом озере есть такая легенда у местных рыболовов. Шевелить щуку. Бывало, что прокатишься вот так. Не знаю, правда, неправда, но щука как будто начинает шевелиться. И после проката мотособаки щука начинает брать. Естественно, с мирной рыбой такое не произойдет, но вот щукой с хищником это происходит. Позарился, ребят, смотрите, да, какой окунярый. Может, крупничок. Сейчас побурю вот это место. Там тоже были тычки. Может, и хапнет покрупнее что. Что будешь делать? Удар за ударом, блин. Что-то у нас. Попробуем здесь бурануться. Может, окунявый выйдет. Второй, ребят, живцовый размер, но берет, не стесняется. Значит, рабочий ратлин. Буду его облавливать на реке. Ну и будет отрыв по щуке. Это в марте, ребят, месяце. Так что все впереди только. Снасти в любом случае буду эти использовать. Мелкий окунь. Ну, должен же крупный быть, по идее. Хотя хрен знает. Но вот такая дерзкая у него. Не как на мормышку. Ладно, сейчас попробую подальше от берега. Может, там что поинтереснее. Так, у Женьки сработка. Прям передо мной. О, что-то мотает вроде. Давай, кормилица. Блин, только здесь балансиром пробовал. Перешел туда, поймал окушка и сразу сработка. Хрен поймешь, что такое, блин. Щука это или окунь бьет. Ну, сбивает же. Непонятно, блин.
Флаг, ребятки, у меня. Фух. Бля, пока добежишь, с ума сойдешь. Перехлестнулась леска. Леска перехлестнулась, бляха-муха. И вон, видите, ё-моё, вот это плохо. Леска, Женька, перехлестнулась. Тоже не размотала, да? А, ну да. Кстати, ребят, хотел пообщаться по поводу фонарика. Женька, приятель мой, он такой с руками человек, и по компьютеру, по технике он просто от души. Здесь, ребят, стояли на тот момент две такие батареи. Одна батарея 4200 миллиампер, то бишь это 8400, но это немалый объем такой. И Женьке простой фонарик, он его переделал и горит двое суток. И Женя, говорю, что с ним сделал? А он, ребят, у него есть старые батарейки от ноутбука. И, короче, ребята, он мне здесь приспособил вот эти батареечки. Сейчас я просто скажу, что этот фонарик будет гореть вечно. Просто он мощный. Сегодня ехал, просто, я не знаю, я светил по 100 метров. Просто душевно. Так что на будущее, ребят, у кого есть старые ноутбуки, не выбрасывайте. Можно припаять. Есть видео на YouTube, как это все делается. Просто снарядить старый китайский фонарик хорошим зарядом, лишь бы вы выдерживали, ну, лампочки, получается. Уже не простой фонарик, но он светит просто шикарно. И, соответственно, что по весу, ну, Женя сразу сказал, это китайские. Вот эти намного тяжелее, эти просто какие-то, я не знаю, легкие. Ну, соответственно, я их выбрасывать не буду, конечно. Будут также заряжены, будут лежать в рюкзаке. Мало ли какой случай. Но, соответственно, то, что старый ноутбук, ребят, можно приспособить классные вещи. Потихоньку собираемся. Все, Женька пошел сматывать жерлицы. Ходил на балансир, ну, на ратлины. Один раз ловил вот такой. Ну, весной это все будет работать. Сейчас глухозиме, соответственно. Так, больше мы ничего не пополнили здесь. Уже не 1001 поклевка. У меня реально 2. Один сход и один вот как-то вот так. Это место почему-то вообще сегодня промолчало. Хотя Женя ставил ставку, говорит, наоборот, Андрюха, туда. Не знаю. Как-то вот так получается. Что, ребятки, все. Сматываемся. Сматываемся мы. Еще выезжать. 1001 поклевка. Ну и все мимо куда-то. Я не могу понять, что такое. Или это окунь, или это щука такая просто. Она просто, я не знаю, просто хочет загасить, но не берет. Или что такое. Ну, короче, ребят, непонятно. Собираемся. Сматываемся, скручиваемся. И потихонечку будем выдвигаться. О, ребятки, попалась заводюга. Давай, принцесса, иди размножайся. Малышка маленькая. Прощаемся с озером. Выезжаем домой.
добрался до родителей. Сейчас супруга за мной приедет. Ну вот такая рыбалка, ребят. Глухозимье уже надоело. Вот здесь стоит. Ну потерпим еще пару недель и будем уже разлавливаться. Я думаю, хорош филонить. Больше 20 поклевок. Одна только результативная. Еще маленькая щучка попалась под конец. И у меня сход. Все, ребят. Ну, разловил ратлина. Ну, погода сегодня была просто шикарная. Я не знаю, мы сегодня просто кайфовали на льду вдвоем на Таежном озере. Сейчас под конец видели группу косача, подняли. Не успел заснять. А так, один день на реке, на озере. Как-то вот так, ребят. Не бывает легкой рыбалки, даже у нас на севере. Так что покупаем билеты, ребят, летим в Астрахань. Все, Дрюня на связи. Всем мира, всем удачи, всем пока. Хозяева. Здоровенько, бать. А что, где мамка?